Когда мы приходили к компании, обязательно компания, брали по 6 бокалов где-то на каждого человека, по 3 бокала в руку, становили за стол. Первый бокал обязательно выпивался залпом. Это было обязательно. Второй бокал, он не пился именно со второго бокала. Он переливался в первый, и уже все остальное пиво пило с одного первого бокала как говорили, чтобы не облизывать все бокалы. Такой, как дворик, будочка стояла. И вот Зоя Пал, она там торговала пивом. И зимой подходишь... даже не будешь там на морозе по чуть-чуть. Она, у нее чайничек стоял на печке электрической. И она это самое, она наливала пол банки, допустим, холодного и добавляла теплого. И ты просто выпил быстренько и пошел. У нас под домом на четвертом массиве стояла две бочки. Первая бочка с квасом, вторая бочка э, с пивом. Тогда... Э... Несовершеннолетним категорически не продавали алкоголь. Мой отец дежурил на шестом этаже. Я ему кричал. Вот, он кричал продавщицей, я типа его послал. Она его увидела. И тогда только мне давали пиво. И отец контролировал, как я иду домой захожу в подъезд, чтобы принести ему пиво. Я вот помню, этот тогда ласковый май появился. Вот кто-то стоит, а мы шли с хлопцами, а у нас был этот, с наушниками, плеер, плеер. Пацаны, дайте послушать. Мы вам пиво возьмем.